Эфир телеканала «Якутия-24» продолжает выпуск новостей. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах. Вакцинация от COVID-19. Россиян старше 60 лет могут начать на этой неделе. Завершаются клинические испытания препарата. Дело, которое передадут от отца к сыну. Предприятия из Якутии вошли в 100 лучших семейных компаний России. А нефтяная компания РНК стала системообразующим предприятием. Расскажем о больших планах. Актированный день для столичных школьников с 1 по 5 классы объявлен сегодня. По данным синоптиков, на 6 утра температура воздуха в Якутске составила минус 46 градусов. Таким образом, большинство школ организуют дистанционное обучение. Мутация коронавируса стала причиной, по которой более 10 стран прекратили авиасообщение с Британией. По информации, озвученной британским премьером Борисом Джонсоном, по предварительным данным, вирус на 70% более заразный. Российские власти следят за ситуацией. Аэрофлот – единственный перевозчик, которому разрешены регулярные рейсы в Соединенное Королевство. Указания при остановке рейсов пока не получал. Всемирная организация здравоохранения обещает проинформировать общественность о новом типе коронавируса, когда о нем станет больше известно. ВОЗ находится в контакте с правительством Великобритании. Тем временем глава Минздрава России Михаил Мурашко выразил надежду на то, что с этой недели может начаться вакцинация от коронавируса россиян старше 60 лет. По словам министра, сейчас завершаются клинические испытания препарата в этой возрастной группе. Мурашко добавил, что заболеваемость COVID-19 в стране остается высокой, однако кардинального роста в последние недели не отмечено. За прошедшие сутки в России выявлено порядка 30 тысяч новых случаев коронавирусной инфекции. Порядок выплат на детей от 3 до 7 лет в России могут изменить в настоящее время при расчете среднедушевого дохода семьи. Для определения права на получение такого ежемесячного пособия не учитываются дети, которые находятся под опекой. На проблему обратили внимание в Совете Федерации. Парламентариев удивило, что поводом для отказа может послужить тот факт, что дети считаются приемными и формально не входят в состав семьи. В пресс-службе Минтруда утвердили, что уже разработаны изменения в правила предоставления выплат на детей. Сейчас проект постановления проходит межведомственное согласование. В Тампонском районе состоялись открытия долгожданного здания многопрофильной гимназии имени Вячеслава Штырова и 2 многоквартирных домов. По нацпроекту «Жилье и городская среда» республиканской программы переселения граждан из аварийного жилфонда. Подробности этих событий у нашего корреспондента Марии Винокуровой. В торжествах приняли участие глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев, первый заместитель правительства Алексей Колодезников, депутат Госсобрания Илтумен Виктор Лебедев и другие. Сегодня я хотел бы сказать большое спасибо строителям, которые на самом деле за очень короткий срок построили жилье, администрации района, которая это все контролировала, администрации поселка. Ну и, конечно же, всем тем, кто принимает участие на уровне республики. Ну и, конечно, я очень рад за жителей. Счастливыми новоселами стали 88 семей 64-квартирного и 28-квартирного домов. Илдархан поблагодарил строителей, руководство района и поселка за слаженную работу, результатом которой стал такой праздник накануне Нового года. В Тампонском районе в рамках программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда до 2025 года расселят 156 многоквартирных домов, из них 85 в Хандыге. В этот же день состоялось открытие здания Тампонской многопрофильной гимназии имени Вячеслава Штырова. Для гостей была организована экскурсия по новой гимназии. Айсен Николаев передал слова благодарности строителям и коллективу от имени Вячеслава Штырова, выразив надежду, что гимназия подарит республике таких же патриотов, как и их земляк, второй президент Якутии. Я как вчера помню, в 2018 году, 1 сентября, мы проводили закладку первой сваи нашей гимназии. И вот сегодня у нас срок состоялось торжественное открытие нашей гимназии. Благодаря лингофонному кабинету мы сможем более эффективно изучать английский язык. Мы сможем слушать английскую речь, разговаривать на языке или тренировать произношение.
Я сдаю единый государственный экзамен по английскому и собираюсь связать свою жизнь с языком в будущем. В новой гимназии все соответствует современным требованиям. Учителя и ученики уже с 21 декабря приступят к учебному процессу. Мария Винокурова, Хандга, Тампонский район. 4 якутские компании «Ортодайду», «Пансионат Белые ангелы», «Терех» и «Григорьев» стали победителями акции 100 семейных компаний под патронатом президента Торгово-промышленной палаты России. Награждение прошло в рамках 3-го Всероссийского форума семейного предпринимательства «Успешная семья. Успешная Россия» в Москве. На отборочный конкурс поступило более 500 заявок от семейных компаний со всех регионов России. Победители проекта 100 семейных компаний получат возможность участия в образовательных программах повышения квалификации, продвижения в медиапространстве и повышения статуса позиционирования на федеральном уровне. На новый уровень в этом году вышел и сам проект. Мы, как компания, которая занимается туризмом, высказали свое мнение, что поддержка семейного бизнеса нужна. Чтобы въездной туризм развивался, хорошо было бы внести законопроекты по субсидированию билетов для туристов, въезжающих в республику. В этом году акционерное общество РНГ вошло в ряды системообразующих предприятий топливно-энергетического комплекса. Список составил Минэнерго. Сейчас специалисты нефтяной компании доразведывают запасы углеводородного сырья и ищут новые залежи. На сейсморазведочном участке компании побывала Анна Винокурова. 500 квадратных километров за полевой сезон. Столько может разведать сейсмологическая партия Сюльдюкар геологоразведки. Таких городов, как Мирный, на этой территории поместится аж 33. Из-за климатических условий в Якутии сейсмическая разведка ведется только зимой. Летом тяжелая техника в болотистой местности не может работать. Сотрудники Сюльдюкар геологоразведки заезжают в вахтовый поселок в октябре и работают до апреля. Сейсмическая разведка – один из ведущих методов исследования в геофизике. С его помощью изучается структура, строение и состав горных пород. На территории Мирнинского района сейсморазведку ведет компания «Сюльдюкар геологоразведка». Работники используют новейшую телеметрическую систему регистрации сейсмоданных и 5 виброустановок французской компании «Серсель». В составе сейсмопартии находятся более 40 единиц гусеничной техники и колесной техники. Все сотрудники прошли необходимое обучение в учебных центрах. В вахтовом поселке Сюльдюкар геологоразведки есть все необходимое для комфортной работы специалистов. В поселке 60 домов-вагончиков разного предназначения. Здесь есть мастерские для обслуживания техники и оборудования, столовая, сауны, душевые. База собственной сейсморазведочной партии обеспечена автономной электроэнергией благодаря 2 дизельным электростанциям. Мы автономно можем обеспечивать жилье, проживание и труд работников. В перспективе компания планирует применять так называемую зеленую сейсморазведку. Это позволит увеличить производительность и повысить качество получаемых данных и при этом минимизировать влияние на окружающую среду. Анна Винокурова, Алексей Меркулин, телеканал «Алмазный край». Завтра, 22 декабря, свой профессиональный праздник отметят работники энергетической отрасли. Герои следующего сюжета – сотрудники западных электрических сетей. Сегодня зона деятельности предприятия распространяется на 8 районов Якутии. Продолжат тему наши коллеги. Юрий Голицын – диспетчер западных электрических сетей. Он ведет контроль за состоянием системы энергоснабжения. Стаж энергетика на этом предприятии – 11 лет. Начинал электрослесарем по ремонту оборудования. Затем стал электромонтером ООБ, оперативно-выездной бригады, то есть дежурным по городу. Затем перевелся электромонтером по обслуживанию подстанции «Мирный». Потом какое-то время исполнял обязанности мастера распорядителя сетей и затем уже сюда перешел. Вслед за Юрием в энергетику последовал и младший брат Антон. В его обязанности входит инструктаж и выдача заданий бригадам электромонтеров и кабельщиков, чтобы они могли безопасно работать у линий электропередач, подключать и отключать сети, бурить опоры. Рабочий день у нас начинается с 8:15, где-то там около 9 подъезжает у нас техника, и вот мы разъезжаемся. А так вот на Мирнинской площадке у нас на данный момент по распределительным сетям
12 человек. Также у нас есть ребята, работают в Сюльдюкаре, в Алмазном есть у нас совместители, в Тасюряхе. С самого начала работы в 60-х годах западные электрические сети, тогда еще предприятие «Алмаз-Энергосеть», стали кузницей кадров в энергетике, вспоминает заместитель директора по социальным вопросам Светлана Мухаметова. В начале своей деятельности коллектив предприятия насчитывал 93 человека. Сегодня штатная численность перевалила за 1000. Из них 940 мужчин, 250 женщин. Молодых специалистов в возрасте до 35 лет 498 человек. И средний возраст нашего предприятия 40 лет. Сыновья приходили за отцами, брат за братом и даже следовали примеру сестры. Например, как электромонтер Наталья Голубь из Удачного. Я отучилась в техникуме в Запорожье, приехала сюда жить, и мне сестра предложила попробовать силы поработать в ЗЭСе. Так и работает Наталья уже больше 12 лет. Коллеги-мужчины всегда готовы помочь и даже сделать поблажки. А вот Анастасии Никиной на это рассчитывать не приходится. Ее работу проверяет муж, главный инженер. В обязанности девушки входят закупки для энергетиков. Вместе мы работаем около 15 лет в западных электрических сетях. До этого мы работали на другом предприятии, тоже вместе. Алексей пришел сюда, я долго не думая, буквально через месяц тоже пошла за ним. И вот так вот мы на протяжении 15 лет трудимся вместе. Возможно, слаженность работы энергетиков можно объяснить тем, что здесь работают семьями. Приходят вслед за родными людьми, чтобы нести свет и тепло в каждый дом от Мирнинского до Кобяйского района. Мария Флоренция, Кирилл Шолохов, Денис Сиротин, телеканал «Алмазный край». А уже сегодня вечером, в день зимнего солнцестояния, на небосводе россияне смогут наблюдать великое соединение Юпитера и Сатурна. По словам крымского астронома Александра Якушечкина, планеты будут разделять всего 6 угловых минут. Для понимания, насколько это близко, видимый диаметр полной Луны составляет 30 угловых минут, рассказал он. Астроном пояснил, что под соединением подразумевается момент их видимого сближения для наблюдения с Земли, для которого две планеты будут восприниматься как двойная звезда. Для широты Москвы явление можно будет наблюдать в течение 30 минут после 17:35. В южных регионах страны соединение двух планет будет видно в течение часа. К этому часу это все новости. Оставайтесь с нами.